Дорогие земляки, за время работы в областной администрации мы не успели сделать все, что хотели. Война и защита Днепропетровска отняли много дней, сил и ресурсов. Мы занимались только самым главным, чтобы работали предприятия, выплачивались зарплаты, пенсии и пособия, чтобы в домах были свет и тепло. Мы не успели уничтожить все коррупционные схемы но постарались защитить бизнес от поборов и обеспечили выполнение бюджета области. Мы добились этого благодаря вашему поддержке и участию. Все вместе мы пережили это тяжелое время, и пусть оно останется позади. Сегодня пора жить в будущем, оставить в прошлом все то и всех тех, кто довел нас до войны и лишений. У нас с вами есть все возможности для стабильного развития есть шанс изменить жизнь в городе к лучшему. Когда меня незаконно задержали, было обидно не из-за лживых обвинений. Они исчезнут. Мне было жаль, что я могу не успеть проголосовать вместе со своими земляками. Я буду голосовать за Бориса дома, даже находясь под домашним арестом, воспользовавшись скрынкой для голосования на дому. Я призываю каждого из вас присоединиться ко мне. Потому что сейчас каждый голос важен. Отдав свой голос за Бориса Филатова, вы защитите свою свободу и будущее.